Помешанные на серфинге. Лучший отдых бездельничать весь день. Эй, Вуди, сегодня на пляже соревнований по водному триборью. Будешь моим тренером? Нет, даже не проси, Винни. Это слишком тяжелый труд. Я занималась всеми тремя видами. Плаванием. Дайвингом. И серфингом. Ну, что скажешь, тренер? Не интересуюсь. Я не сказала про приз. Приз? Да. Победитель отправляется в двухнедельный круиз в тропики на борту лучшей в мире яхты. Что скажешь? Ну, что ж мы ждем? Скорее на пляж, выиграем приз. Раз, два, раз, два, раз, два. Добро пожаловать на большие водные гонки, увлекательные состязания в плавании, погружении под воду и серфинге. Босс, призовой приз — это рай на земле. Сначала надо победить в соревнованиях. Понял, нет? Победить? Смухлевать! Первый вид программы — заплыть на одну милю. Победитель должен первым снять с буя флажок. По-моему, проще простого. Наверное, потому что плыву я, а не ты. Желаю удачи, малыш. И привыкай смотреть вот на это, потому что ты всю дорогу будешь плыть за мной. Вот еще, мы победим. Ха-ха, остроумно. Приготовься плыть, Твики. Плыть, но, босс, я же утону. И все. Не бойся, нажав на эту кнопку, ты сразу станешь непотопляемым. На старт! Внимание! Марш! Вода такая мокрая. Все? Я плыву, босс, плыву. Заткнись и плыви быстрее. Чего ты остановился? Этот прохвост Базард нас одурачил. Пока, салаги. Давай проучим этих мошенников. Трюком с веревкой нас не остановить. Обманщик сам себе яму роет. О, нет! Молодец, Твики, ты выиграл первый этап. Да, я выиграл первый этап. Следующий вид погружения в морские глубины. Босс, вы уверены, что мне нужен лишний вес? Это самый быстрый путь ко дну и к следующему флажку, Твики. Ты же хочешь поехать в круиз, да? Да, но я бы предпочел набивать камнями ваши плавки. Ныряльщики, приготовиться! Пошли! Ныряй, Винни! Давай! Да? Базард мелкий жулик! А? Твики, нет! А? Опять ты! Кажется, вам, ребята, нужна помощь. О, какой неожиданный поворот! В соревновании по подводному плаванию побеждают Винни и Вуди Вудпекер. Это значит, что все решит финальный этап — серфинг. Винни, ты занимайся серфингом, а я прослежу, чтобы все было по-честному. Дятлов не проведешь. Дудки. Что-то у меня не получается. Ой. Это не даст тебе утонуть, и хватит ныть.
А теперь пора избавиться от этих надоедливых дятлов. Акула, акула! Не ори, это всего лишь я. Не всем удается добиться такого сходства с акулой, как вам. Вам удалось, босс. Приготовься, Винни. Тут творится что-то странное. А? Акула? Кого-то мне акула напоминает. Акула? Я тебя прикрою, Винни. Квабунга! Дорогие болельщики, они почти на финише. Но борьба еще не закончена. Доски должны пересечь финишную линию. Иди сюда, флажок, иди. Молодец, Винни! Победители Винни и Вуди! Получилось! Ой. Ну кто бы не назвал это место раем, а Вуди только пара болванов. Ой-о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 й.